Да? Да. Ладно, сейчас. Огонек, огонек. Гори, Вася, гори. Как говорится. О, дело идет. Я снимаю все, что. Ага. Вот там профессионалы. Опа, стой! Ого. Я в огороде, знаешь что? Я себе в огороде, когда огонь шел, на меня эта искра попала, и у меня штаны прожгло. Что там, когда? Что, Вася? Так, спикатки. Ага. Быстро следи за ним. Ага. Если что, подкидывай что-нибудь. Ладно. Вот они. Сука, все вывалили. Что, на палке? Реально на палке жарить? Ага. Прям как эти. Ну-ка, ну-ка. А, скучно и долго. Можно пока нам повеселиться? А тут можно вот так вот оставить. А, сука. Ага, это поняла. Вот такая. Я еще в YouTube выложу, знаешь, сколько лайков наберет. Дофига. Надеюсь, что профайлит. Денис! Мы шашлыки уже жарим. Иди к нам. Какие шашлыки? Ой, не шашлыки, а сосиски. О, практически одна сторона готова. Вот надо их так ставить. Саня скоро есть будет. Не Саня, а мы Мы, да. все. Мы все. Ну, как все это долго. Надо вот так вот крутить. Блин, эти палочки мешают. Лалочки. О, сука. Все, он к нам идет. Ну ты, блин, сейчас уронишь. Ну. Че у меня наводит на какой-то свет? Блять, пацаны, я уронил, сука. Где она? Сосисон. Вон он у тебя уже поджарился. Вон он у тебя там, горящий. Мы один сосисон уронили. Блин, я же говорил. Сосисон Ну, уронили. Саня, я же говорил, то, что упадет. Ага, у нас еще миллион типа. Ой, завоняло. Завоняло прям. Да нафига. О, ничего себе, ветки. Хрустящие, как стейк. Как хлеб свежеприготовленный. Вкусняк. Да ты, блин, обоссался. Все лучше теперь горит. Один сосисон упал. Где? Вон он там валяется. Дайте еще этой жижки. Чё? У кого еще жижи? Нету. У кого жижа-то? Вон. А, давай. Да я. Вот У надо полить дерева. вот эту. Жижа у дерева. Дай сюда. Я. Денис, быстрее, сука. Ну, смотри, как-то. Ничего ни у кого не прожглось? Нет. Я вскочил. Надеюсь, мой нос не сожжет. Ну, блин. Дай ко мне еще раз. Ты не
Прекрати трясутся. Сань. Вот это огонь был. Лучше меня. А мне... Что вы все сосиски-то? Где все сосиски? Там лежат. Где? Внутри рюкзака. Пусти, дай.